что на сегодняшний день стоит намного острее вопрос, чем предложение Юлии Тимошенко. Этот вопрос вызвания, освобождения из решения Этот вопрос намного важнее. Все вопросы, не решенный вопрос, следующий вопрос о президентстве отпадает собой. И э, на сегодняшний день вопрос просто не более чем возрастные Сегодня мы должны пользоваться все силы для того, чтобы политических э, заключенных не Ну, Конституция даже не исключает ее положение, а есть... да, С вы же Находясь э, э, у меня совершенно а вы, вы не хотите мне? когда вспомните, куда идти, то я тоже подготовлю, чтобы вам дать э, Я вам сейчас А если вернуться к Тимошенко, вы, вы, говорите, вы, говорите, вы говорите, что сейчас все силы будут брошены на ее освобождение, а сил не хватало до сегодняшнего дня освободить Тимошенко до выборов, чтобы она участвовала в выборах? не сейчас будут все силы брошены. Вы, пожалуйста, неправильно интерпретируйте. Мы обязаны бороться за то, чтобы Тимошенко не была, да, чтобы в не было политических Это самая главная задача. Мы, не, мы хотим жить в цивилизованной стране, а не в, в стране при диктатуре. Мы не хотим зависеть от на настроения одного человека. Поэтому мы как боролись, так и боремся. На встречах со всеми зарубежными э, представителями зарубежных государств. На э, встречах со всеми посадовцами в Украине, мы постоянно отмечаем э, тот момент, что ни у кого не возникает сомнений, что за процессом политического Тимошенко имеется политическая составляющая. Виталий, а механизм? Механизм бороться – это красивые слова. Какой механизм? Механизм мы, сегодня, мы будем э, делать все для того, чтобы декриминализировать статьи, которые над за... за... А э... такой вариант, как реф... выставить этот вопрос на референдум, например, воспользоваться законом про референдум и поставить вопрос про декриминализацию статей, по которым так сидят вот это, да. так званые политические... Это в, в э... фокусах, сделать, чтобы декриминализировать данную статью поставить этот вопрос. А вопрос о референдуме вы не рассматривали, например? воспользоваться законом про референдум, чтобы мы поставить на референдум мы вопрос о все возможные способы для того, чтобы политических заключенных в Украине не было. Но в том числе и референдум, но самый, да? То, но самое главное... Знаете, есть хорошая пословица. Рыба нее вот, И вся сегодняшняя система опирается на президента. Опирается на банковскую И э, здесь политическая составляющая, которая продиктована с банком. То есть вы будете голосовать закон об импичменте, логически с этих слов. Нам сначала нужно принять этот закон, которого, к большому сожалению, нет. Нам нужно принять закон об импичменте, который должен быть в Украине, независимо от имени президента. Если человек э, нарушает закон Украины, нарушает закон, э, Конституцию Украины, он э, может быть большинство увлеченных полномочий. Вы будете инициировать это, да? Мы будем инициировать а гарантируете ли вы, видите, что никто из Удара не будет работать в правительстве, даже с заместителями министра? Мы, есть, ну, и просто от, откуда у меня вы... вопрос Мы пришли в Верховный Совет не за, не за посе... не за значками, не за должностями. И еще раз хочу подчеркнуть, что на сегодняшний день мы не стремимся и не претендуем на какие э, а на кого поэтому, еще Поэтому, править, поэтому э, я вам могу сказать, что уверенность, что в правительстве, э, в сегодняшней правительстве партии регионов, ни одного человека от а партии «Удар» не будет. И министров? Вы меня послышали да. еще раз. Правительство в кабинете министр министров, сформированным э, партии регионов, Председателя Удара не и будет. И переговоров так, тоже нет. Виталь, <соц> один, переговоров один вопрос. не будет. Ну а сейчас? Нет и переговоров А, не а не вчера, и а позавчера? Не было и не будет. Девушка, ну вас зовут? Меня Лена зовут. Леночка, <соцентр> я вас Хорошо, спасибо. В розовой Лена. Кроме капли, у кого-то еще было давление из депутатов от партии УДАР? Кобер Соливар, Uh, у нас есть сейчас ряд депутатов, с кем на кого uh, было давление. А как это uh, происходило? Это, это, знаете, как происходит? Сначала очень серьезно пугают, как? рассказывают. Вы, вы знаете, возможностей очень много. Если человек в прошлом занимался бизнесом uh, через налоговую, через прокуратуру. Uh, затем, если такие методы не работают, стараются прять, там, там, там uh -huh. договораются судьбы. Может, можете Ну вот было в случае Каплина было 5 миллионов, а еще какие-то были фигурированы? Мне не предлагали, поэтому я цифра 5 миллионов фигурирую. Но я пересказываю эту информацию, которую я пришел в парламент, не э, испробовать свои навыки и способности, которыми я владею, которые использовал в спорте. Я уверен, что те депутаты, которые используют физическую силу, э, не имея абсолютно других методов довести свою позицию, не должны этого делать. Но для того, чтобы отстаивать интересы людей, для того, чтобы отстаивать интересы Украины, я готов использовать любые методы, чтобы интересы людей были на первом месте, были учтены. Мы уверен в то, что мне никогда за время моей спортивной карьеры более чем 25 лет. Приходилось использовать. Але тушки їх не пустили, як ваші враження? А, моє, моє відношення до тушок, зрозуміло, зрадників не поважає людей. Це перше. По-друге, ми будемо відстоювати те, щоб жоден зарадник в зал не потрапив. І це позиція. І руки ми зарадникам не подамо. Я впевнений в цьому, тому що це зрада не тільки депутатів, це зрада не тільки партії, це зрада людей, які сподіваються на те, що люди будуть відстояти їх інтереси. Але вони прийшли за зовсім інше. Отримали чи гроші, чи посади, я не знаю, які привілегії. І змінили в першому засіданні своє бачення. Після четвертої години ви повернетесь до зали засідання? А як ви думаєте? Я хочу зараз почути, чи повернетеся? Я повернуся обов'язково, тому що депутат повинен виконувати свої обов'язки. І це моє робоче місце. Це провокаційне питання. Як я можу прогулюватися? Будуть приймати ви обирати спікера, як ви будете голосувати, як ви будете пропозицію. Ми отримуємо від спікера, тому що спікер це пропозиція більшості і він повинен відстоїти інтереси партії. Віталій, до вас приєднався три, Дубневич три, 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 коротенько, самовисуванець від Львівщини Ярослав Дубневич приєднався до вас фракцію. Які переконання були, тобто які аргументи ви наводили, щоб його до своєї фракції залучити? Якщо людина бере на себе зобов'язання отримувати партійної дисциплини, якщо людина поділяє ті ж саме принципи, цінності, погляд, які є в нашій партії. Наші є фракції, вона може, може приєднуватись до нас. Але ця людина бере на себе зобов'язання, не зрадити, тому що людина, як це дуже е, важливий крок. І впевнений в тому, що ці люди, які приєднуються, вони зможуть покинути членство фракції, коли закінчиться повноваження. Ви можете претендувати на якісь комітети? Обов'язково, тому що у нас в нашій фракції ми повинні втілити в життя обіцянки, які дали нашим виборцям. І в нашій, в нашій фракції є люди, які досконально розбираються в багатьох питаннях, що стосується культури, що стосується науки, що стосується економіки, державного управління. Люди вищого рівня підтриму. Тому ми впевнені, що ми будемо працювати. на присутствии старших членов, а також и на голову.